нормально меня друзья проповедь я был в мыки мне братья рассказали одну историю одно свидетельство такое как когда-то были викинги там норвежская территория и говорят что миссионеры уже с этих скандинавских стран они хотели проповедовать но долго хотели и миссионеры должны были быть посланы но не было человека Который был бы переводчиком между этими племенами викингов и между миссионерами И говорит, вот уже собралась эта команда И значит, этот э, главный брат, который в общем был ответственный за эти Говорит, идемте будем изъясняться знаками Я буду им проповедовать как бы знаками Объясню, что я хочу И вот они, говорит, последняя группа миссионеров И пришли в это племя викингов и вы знаете, то, говорит, такая ситуация получилась, но, ну, говорит, они готовы были принять, выслушать, но нету переводчика. И, значит, этот брат, говорит, смотрите, я буду учить вас, как проповедовать, но ну, даже без, если нету языка. И он показывает, знаете, так ему, этому вождю. Вождь так ему показывает. Этот, так, этот брат берет черешня росла или вишня, срывает, съедает, этот и косточку выплевывает, а этот берет вишню, этот викинг съедает и глотает с косточкой. В общем, и они разошлись. Эти миссионеры спрашивают: "А что, это было?" Но он говорит: "Я ему говорю: есть Бог, а он мне говорит: есть и Сын Божий. Я говорю: Дух Святой. И говорю, тогда я беру и говорю: надо хорошее, хорошее брать, а плохое выкидывать." А он говорит, а мы викинги едим все, ну, так, знаете, подошли это племя, говорят, ну что, ты разобрался с ними? Он говорит, разобрался, говорит, с ними ничего общего не будем с ними иметь, а что? А этот викинг, знаете, у него был, получается, он где-то там в боях один глаз поменял, потерял, он был одноглазый Он говорит, он мне говорит, у тебя один глаз, я говорю, один мой глаз лучше видят, чем твои два а он говорит, а вместе у нас три глаза. И он говорит, потом он говорит срывает, когда вишню и говорит мне, что мы, говорит, будем вас есть, а кости будем выплевывать. А он говорит, а я ему сказал, что мы вас сидим вместе с костями. Вы знаете, и говорит, вот так, друзья, вы знаете, я, я это не просто рассказал, вы знаете такую историю, чтобы вы посмеялись. Вы знаете, вот так бывает, мы общаемся, и вот, вот так мы потом, вот так понимаем друг друга. Я бы хотел, вы знаете чтобы моя проповедь, которую я сегодня буду проповедовать, она осталась, и вы поняли, о чем я сегодня говорил, хорошо? Но чтобы вы поняли, о чем я сегодня проповедовал, надо открыть свое сердце, свою внутренность, потому что, вы знаете, когда человек с закрытым сердцем, это очень сложно. Я прочитаю одну историю про одного человека, про Захея, который я бы хотел оставить вам, это 19 глава Луки, с первого стиха написано «Дань». Потом Иисус вошел в Иерихон и проходил через него. И вот некто именем Захей, начальник мытаря, человек богатый, искал видеть Иисуса, кто он, но не мог за народом, потому что мал был ростом. И забежал вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему надлежало проходить мимо нее. И Иисус, когда пришел на это место, взглянул, увидел его и сказал ему, Захей, сойди скорее, ибо сегодня надо мне быть у тебя в доме. И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать, говоря, что он зашел к грешному человеку. Закей же став, сказал Господу, Господи, половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам в четверо. Иисус сказал ему, ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама. Ибо сын человеческий пришел взыскать и спасти погибшее. Слава нашему Богу, друзья! Я хотел бы, чтобы мы настроились больше благодарить Бога и прославлять Его Святое Имя. Поэтому пусть Имя Божье оно будет благословено в этом собрании среди Божьего народа, где народ Божий собран. Я прочитал эту историю, друзья, прочитал эту историю, от которой я буду чуть отталкиваться, вы знаете, в своей проповеди, и потом засвидетельствую. Вы знаете, дорогие друзья, когда-то был момент, когда Захей, Захей, захотел увидеть Иисуса человек, который захотел увидеть Иисуса. И вы знаете, и его желание было настолько им двигало, что он берет и залазит на дерево, на смоковницу. И я часто рассуждаю над этой историей и думаю, Божий Сын же мог пройти мимо, не обратить внимания. Ну правда, ну кто-то на дерево залез. И я понимаю, что если захей залез на дерево, друзья, то было столько людей, много, что он не мог вот так в первый ряд стать. Это улицы, улицы, люди повыходили. И было очень много людей, и он не мог, и он залазит на дерево. И я заметил, хочу одно сразу сказать, у каждого из нас в жизни есть, друзья, своя смоковница, на которую надо забраться, чтобы увидеть Иисуса Христа. Но, но, друзья, вы знаете, почему Бог обратил внимание на этого человека? Почему обратил внимание на Закея и захотел войти в его дом? Иисус идет и видит, и говорит, Захей, садись скорее. Залез человек, который люди смотрели, кто-то, вы знаете, может, по-разному говорил, но одно скажу, люди говорили так, Иисус зашел к грешному человеку. Зашел к грешному человеку Божий Сын. И они, как бы, знаете, возмущались, говорили свое недовольство, но Божий Сын захотел именно войти в этот дом. Он говорит, встал и сказал, Захей, садись скорее. Не надо на сегодня быть у тебя в доме захотел. Вы знаете, Слово Божье апостол Павел пишет, что Бог хочет всех людей спасти, чтобы они спаслись и достигли познания истины. Это хочет Бог. Вы знаете, я часто слышу от людей, мы сегодня едем утром, я смотрю, одна машина ехала впереди, ехала, и потом на одном повороте поехала в сторону моря. И я так сижу, думаю, ну, едешь, едем на служение, кто-то на море. Ну, человеку воскресный день захотелось на море. Кто-то говорит, я хочу что-то вкусненькое, я пришел в магазин, хочет что-то вкусненькое купить. Один хочет отдыхать, но Бог, друзья, Бог, Он хочет, чтобы все люди спаслись. Мы хотим одно, мы порой хотим красиво жить, хорошо зарабатывать, устроить свою семью. Мы хотим одно, второе, третье, но вопрос, что хочет Бог, друзья. И в контексте этой проповеди, вы знаете, я хочу вас спросить, что хотим мы сегодня получить от Бога, и что хочет Бог сегодня от нас в этом собрании, в этот чудесный день? Что хочет Бог от нас? И Слово Божие мы понимаем. Был момент, когда Бог захотел зайти, посетить дом Захея. Друзья, я вам хочу сказать больше. Бог сегодня имеет желание посетить сегодня каждого, кто есть на этом месте. Абсолютно каждого. Но Бог так посещает. Вы знаете, Захей написано, принял его с радостью. И вот вы знаете, всем нам в зале я хочу сказать, Бог хочет посетить сегодня каждого на этом месте. Он хочет войти в каждое сердце, но вопрос ожидаем ли мы, рады ли мы его видеть, рады ли мы его увидеть, ожидаем ли мы его. Он хочет, а хочу ли я? Вы знаете, у нашего Господа такой характер, у него такое, как бы так, такое отличие от нас. Даже мы бывает приходим, хочет нас видеть, не хочет, знаете. Но Бог приходит туда, куда его зовут. Написано всякий кто призовет имя Господне, спасется. Друзья, и вот Слово Божье говорит, насколько важно призывать имя Божье, насколько важно. Был момент, вы знаете, когда Бог приходил к Адаму с Евой в Эдемский сад, но настал момент, когда написано, Бог приходил туда, когда его начали призывать, друзья, когда его начали звать, когда его начали приглашать. И вы знаете, это очень важно, приглашать Сына Божьего Иисуса Христа в свою жизнь. Очень важно звать Его. Боже, приди, благослови, без милости Твоей не остал. Бог желает прийти в каждый дом, в каждое сердце. Это Его желание, это Его благословение. Вы знаете, друзья, по милости Божьей, по милости Божьей Бог дал возможность посещать разные места, это только Божья милость. Мы такие же люди, как и вы, вы знаете, даже может кто-то лучше нас, но я хочу сказать, вы знаете, Бог, Бог по великой своей милости дал возможность бывать в разных местах Донбасса, Харьковской, Херсонской области, в разных местах. И вы знаете, за последнюю поездку я хочу несколько моментов, вы знаете, вам засвидетельствовать, как Бог повел, и мы помолимся, призовем имя Божие. Я буду свидетельствовать, вы знаете, не что-то, не, что не кого-то, но о том, как живой Бог, друзья, живой Бог, он совершает свою работу по сей день, который вчера, сегодня и во веки тот же самый. И это только Бог, друзья, его милость, его забота и любовь. То, -то, ты, то, что ты сегодня есть на этом месте, это только Бог, его любовь и его забота. Он позволил тебе и мне пройти сегодня в дом Божий, дал возможность, желание, произвел и хотение, и действие по своему благоволению. Его рука, его милость, она сопровождает нас по этой жизни. Вы знаете, друзья? Когда мы собирались ехать, когда я собирался, я был две-три недели назад на свадьбе, и возвращаясь домой в Умани на заправке, мне позвонил один человек и говорит, брат Женя, мы собрали урожай, и говорит, у меня на сердце 20 тонн лука пожертвовать для людей при фронтовых территориях. И вы знаете, я, при... я выехал оттуда с такой мыслью, вы знаете, понимаю, что Бог зовет на служение, друзья, я понимаю это. Уже прошли года, когда я понимаю, когда люди вот так сами звонят, и говорят, Бог положил на сердце, я понимаю, Бог зовет на служение. И я еду домой, сто километров проезжаю, звонит другой человек, они даже не связаны между собой, и говорит, две тонны картошки я хочу отдать, чтобы вы завезли людям, ну там, где вы считаете нужным. Вы знаете, я еду, приезжаю домой, понимаю, что я буду ехать. Звонит с Измаила одна пекарня. Говорит, вы будете куда-то ехать, мы печем 150 булок хлеба, скажите, когда насушили сухарей. Потом вторая пекарня звонит, 250 булок хотят, когда будете ехать, скажите, я понимаю, Бог торопит. Вы знаете, И мы организовываем поездку, начинаем собираться, приходит понедельник, уже ну, не эта неделя, а та, тот понедельник то, что был, приходит понедельник, вы знаете, утренняя молитва у нас в церкви, я стою, молюсь, звонит третий человек. Я снимаю трубку, и он говорит мне такую фразу, знаете, что? Э, Брат вы знаете, мы вырастили арбузы, там что-то сдали, мы хотим пожертвовать 5 тонн арбузов. Вы знаете, я арбузы еще сам не ел на тот момент, две недели назад мы не пробовали арбузов, мы не ели. Я думаю, Люди хотят пожертвовать 5 тонн арбузов на Донбасс. Они уже три года не видели этих арбузов. Вы знаете, хотят пожертвовать вот так просто. Звонит человек у меня на сердце. Я ему говорю: слушай, у меня лук, у меня картошка, я не могу, у меня уже там, я еду с другим этим. Он мне говорит: слушай, лук и картошка полежат, забери арбузы с поля, они сгорят. И вы знаете, мы, мы загоняем бусы на загрузку, забираем этот хлеб, забираем этот и собираемся в дорогу. Выезжаем, едем, я одному, такая картина получилась, собираемся, же надо люди, два буса, и надо братья, и проповедники надо, и кто будет раздавать, и водителя. И я предлагаю одному брату, говорю, брат, надо поехать на Донбасс, надо поехать в Покровск для служения. Он говорит, а что ты везешь? Я говорю, арбузы. Не, за арбузы я не готов умирать. Я говорю, слушай, а я за лук тоже не готов. А за картошку? Не, тоже не умру. Я говорю, слушай, а если я тебя мясом загружу, кабанами, умрешь за кабанов? Не. Я говорю, так получается, мы с тобой ни за мясо и ни за арбузы умираем? Ну, получается, да. Друзья, за что же мы умираем? Вы знаете, за проповедь этого Слова Божьего, я ему говорю, я готов отдать жизнь. Вы знаете, за проповедь этого Слова Божьего, я отдать готов жизнь. Вы знаете, когда-то мы были в одной из последних поездок, там Покровский служитель встает и говорит, когда-то Бог сказал в Мариуполе такое слово, был съезд в Донецкой области до войны, Бог говорил там, говорит, вы сегодня идет великое сеяние, великое сеяние, проповедь Евангелия, говорит, и многие из вас вы не умеете плодов, вы не увидите, но, говорит, придет время, когда люди, они будут взывать своих развалинов, своих развалин, и я буду, я сам буду принимать у них покаяние. Вы не увидите, пастыря не будет, и не будет принимать. Бог говорит, я приму у них покаяние. Говорит, вы этого не увидите. И он говорит, вы знаете, брожение, то, что сегодня происходит в Покровске, происходило в Авдеевке, в Угледаре, в других местах. Он говорит, это свидетельство. Мы тогда сидели на Бранском, и мы не знали, как истолковать это слово, как это люди будут из развалин, почему. Но, говорит, пришла война. И вы знаете, многие люди, я не знаю, я вам свидетельствовал, одно свидетельство, я его только напомню, в контексте этой проповеди. Получается, 29 января мы были в Авдеевке 23 -го года, 24 -го. Мы были в Авдеевке. И вы знаете, когда мы там были в одном из подвалов, я увидел, как от простых вот таких песен, которые мы пели, люди очень сильно плакали. Я видел, как Дух Святой и Господь касался их сердец. Но я не мог понять, почему. Я говорил, мы вчера в воскресенье были в Константиновке. И такого не происходило. Я говорил, Боже, почему эти люди плачут, когда мы простые песни поем, от чего это происходит? И вы знаете, друзья, когда мы там побыли, я увидел открытые сердца этих людей, я им сказал вот так, как я вам говорю, я к вам приеду, я вернусь. Я обязательно приеду, говорит, и они, знаете, увидели, что я к ним вернусь, а у них тогда уже запасы в городе заканчивались, и они написали мне список, написали такие простые вещи, соляра, в генераторах осталось на два дня света, и все, больше не будет света, они записали соляру, там не овощи, то, то, то написали, и я приехал, собирался поездку, чтобы поехать, увидел, там большая нужда в этом городе. И вы знаете, когда мы собирались в эту поездку, проходит ровно 8 дней, и мне звонит сын служителя, который нас туда был как гид, заводил и говорит, Жень, уже не надо туда ехать. Я говорю, почему? Он говорит, вчера туда прилетела вечером из 300 и всех людей накрыла в бомбоубежище. Сложили сплиты и осталось все там. Потом набирает еще через два дня и говорит, позвонили оттуда, вышли на связь и говорят, что три дня еще оттуда слышались крики о помощи, но, говорит, спецслужб уже никого не было в городе, потому что уже шли бои за этот. Через восемь дней, через восемь дней Авдеевка упала. Вы знаете, друзья, я увидел это Бог, Бог. Один Бог знает, вы знаете этих людей, проповедь Евангелия она была. Один Бог знает, я не могу вам сказать и не скажу, они там пошли в рай эти люди или в ад. Я не Бог, но я знаю одно. Бог ради Слова Своего что-то делает. Наши братья, которые были тогда со мной, я вышел, их не было, я их искал. Там был такой, наши военные, они вышли, а я остался еще, этот список, когда мне писали. И наши братья вышли, видят, дрон садится, и военный подходит с другого подвала, с этого дома забирает. Они говорят, можно мы с вами? И они, они спускаются, и там наши военные дроны запускают, показывают, и говорят такую картину, такую фразу. Слушайте, когда вы заезжали в город, мы вас вели полностью. Вы видели те разбитые машины, я говорю, да. Он говорит, мы вот говорит, смотрели докуда, до первой точки, где вы начали раздавать, мы увидели, что у вас овощи. И говорит, но я вам хочу сказать одно. Кроме того, что мы вас вели, вас вел и российский дрон тоже. И говорит, кто-то из нас говорил, сейчас в них буду стрелять, а кто-то говорил, нет. И вы знаете, мы так спорили между собой, буду стрелять, вас убьют или не убьют, знаете, вот так уже, они привыкли к этому. И этот старший говорит, что они по вам не стреляли, я не знаю, вот так нам говорит. Вы знаете, я вышел и говорю, а я знаю, братья, есть Бог, вы знаете, ради проповеди Евангелия, вы знаете, ради проповеди Евангелия, вы знаете, не дал команду, вы знаете, Бог нажать на кнопку, ради того, чтобы эти люди, Бог видел, вы знаете, я не видел, я по-человечески пообещал через 8 дней приехать, но Бог видел через 8 дней, их не будет живых, Бог видел, вы знаете, ради проповеди Евангелия, ради того, чтобы звучало Слово Божие, Бог делает, вы знаете, определенные дела, определенную работу. И вот, вы знаете, мы сейчас, вот эта последняя наша поездка, и этот брат, в общем, мы поехали туда, заезжаем уже ближе к заезду в город, осталась 30-километровая зона, и все говорят, куда ты едешь? Там бьют по мотоциклам, по пешеходам, гоняются на машинах. Что ты делаешь? И вы знаете, друзья, я так очень стало страшно. По-человечески, вам честно говорю. Со мной парень 25 лет и два пожилых мужчины, которым около 60 лет. Один служитель и один с Беляевки брат. И мне очень, я больше чем за себя переживал за них. И вы знаете, я так просто говорил, Боже, помилуй. Вы знаете, помилуй нас, нашу команду. Смилуйся над нами. И перед поездкой, когда вот такие были переживания, вы знаете, Бог сказал мне, сын мой, разве я когда-то тебя оставлял? Ты будешь удивляться, как я проведу тебя. И вы знаете, когда мы вот эти слова, они просто нас держали, я сказал это братьям, с которыми мы ехали, мы заехали туда, были там на двух служениях, на первом служении пришло 700 человек, только на первом служении. Это такой маленький микрорайон, как, допустим, у вас в этом месте, следующий микрорайон, там, там, по городу, вы знаете, первый микрорайон пришло 700 человек, чтобы получить помощь, получить свой хлеб, вы знаете, получить там Лука чуть было, огурцов у нас, и арбузы, дыни, вот такое было. И вы знаете, они пришли, и вы знаете, они не так живут, как мы с вами. Я там спросил, я смотрю, они просят вместо арбуза еще одну лучшую булку хлеба. И я узнал потом, что у них булка хлеба превышает 50 гривен, ну стоимости 50 гривен. Тогда, когда нет работы, ничего нету, это ну, сложная ситуация. И вы знаете, друзья, когда мы там были, находились... И между вторым и третьим служением вернулись назад, и я смотрю, приходит одна женщина, которая сидит там, просит помощь. И мне говорят, братья, там что-то, говорит, она просит, ей не, не хотят помочь. Мы выходим туда с еще одним, с братьями, смотрим, эта женщина, говорю, я говорю, что случилось? И они говорят, три дня назад эта женщина своим мужем выезжала с Покровска на легковой машине, простая легковая машина, и дрон бьет прямо в эту машину. И они вылетают, ну, слетают на обочину. И говорит, получается, мужа у мужа дверь нормально открылась, а у жены заклинила И муж подошел открыть жену, спасти с машины. И прилетает сзади второй дрон, бьет еще раз, и муж погибает на глазах у этой женщины. И она пришла и говорит, помогите забрать мне мужа, он там лежит трое суток на солнце, я хочу его похоронить. И вы знаете, он говорит, Женя, ну это служитель говорит, мы не поедем туда, там, ну, там нечего делать. Там просто такая зона, где они контролируют весь город и убивают все, что двигается. Велосипеды, мопеды, все. И говорит этот, я туда не поеду. И вы знаете, я стою, она говорит такую фразу. Я звонила в полицию белым ангелом, я звонила в военным. Я звоню, звоню, и мне все отказывают. И я думаю, ну, ну нормально же отказывают, как бы туда никто не хочет ехать, все хотят жить. И вы знаете, но внутри, Божий голос говорит мне, помоги ей. Я внутри говорю, Боже, как я ей помогу? Я не могу ей помочь. У меня спринтер, люди на броневиках не хотят ехать, я не могу ей помочь. И вы знаете, Бог второй раз мне говорит, помоги ей. И я ей говорю, если вы меня дождетесь, мы вернемся живые с третьего служения, мы вам поможем. И мы уехали на третье служение, возвращаемся, она сидит, ждет. Вы знаете, ничего не было, мы сделали кусок клеенки, нашли, сделали как такой хамак, тут скотчем, тут, чтобы положить туда тело и поставить в этот И вы знаете, приготовили все и начали выезжать с этой женщиной из Покровска И когда мы выезжали из Покровска, я попросил ее, ну, говорю, вы знаете, где ваш муж лежит? Она говорит, у меня контузия, я по машине узнаю И вы знаете, мы проезжаем 5 километров, 10-15 вылетаем оттуда и заезжаем уже как бы в такую более безопасную зону, там где уже не так сильно стреляют, но машину кто-то убрал, она не может узнать место, мы не можем найти. Мы вернулись назад, оставляем ее в больнице, и она выходя оттуда, знаете, жалко, вот так честно, по-человечески мне, что мы не смогли ей помочь, просто жалко. И я говорю, Боже, почему так, знаете, почему мы не смогли ей помочь? И она, выходя, уже закрывает дверцу и говорит мне, спасибо вам большое, что вы мне не отказали. Два месяца назад я была на вашей евангелизации, когда вы проповедовали, говорит, в Покровске. Говорит, я увидела, что христиане, они не только говорят своим языком, они на деле хотят помочь людям. Они вы не только проповедуете, христиане, они те люди, которые хотят помочь. Мне отказали все, не отказала полиция, военная, одни вы согласились остановиться, но говорит, я просто не, не помню, где нас взорвали. Я говорю, спасибо, что вы не отказали, друзья. Вы знаете, Божий Сын, Иисус Христос, добрый Бог, Он есть вечный и святой, и Он знал, что я Его не найду. Я не знал, что я думал, что, знаете, надо рисковать жизнью. Но Бог сказал просто Женя, согласись, согласись для этой женщины, ради нее, для того, чтобы показать, что Божий Сын, дорогие друзья. Он имеет власть на небе, на земле. И вы знаете, его дети, они способны не только разговаривать языком, но не способны помогать людям. Друзья, пусть Господь обильно благословит вас. Вы знаете, обильно благословит вас. Я хочу напомнить, вы знаете, то вернуться к чему, к чему мы, что мы с вами слышали, от чего мы с вами отталкивались. Бог хочет, друзья, Бог хочет иметь общение с каждым. Вопрос остается, хочешь ли ты, есть желание, Бог никогда не будет переступать твое желание. Если ты не хочешь, он никогда не придет. Но если ты хочешь, чтобы Божий Сын, он пришел в твою жизнь, изменил твое сердце, открой его, зови его, призывай его в свою жизнь, он тот, который не подведет. Люди отвернуться. как от Закея, скажут, это грешный человек. Кто хочет спасется, у меня был такой сосед. Когда вы знаете, он начал ходить в церковь, наркоман, если он появлялся на улице. У нас утром что-то пропадало, и мне пришла одна соседка, когда он покаялся, позвала и говорит, «Женя, ты думаешь, он покаялся?» «Да он не покаялся, такие люди не меняются». Я согласен, не меняются. Но когда меняет Божий Сын, меняются, друзья. Я это видел своими глазами. Меняются наркоманы, меняются пьяницы, воры. Это делает Божий Сын. Этот человек когда-то в жизни своей сказал, «Боже, приди в мое сердце, приди в мою жизнь». Бог преобразил, и Бог поменял. От него отвернулась его мама, отвернулся папа. Он живет сам, жил с бабушкой, с дедушкой. Они уже умерли. Но вы знаете, что сказать? Божий сын, он имеет власть и силу менять людские сердца, менять людские души, менять разум, менять мысли. Поэтому пусть Бог обильно благословит каждого из вас. Мы с вами идем к молитве. Мы с вами помолимся живому Богу, который отвечает, который слышит молитвы. Так или нет? поднимаемся на наши ноги, друзья. Я бы хотел спросить у вас сегодня, всех, кто есть на этом месте, кто бы хотел, чтобы на него сегодня призвали имя Сына Божьего? Есть такие люди? Вижу ваши руки, вижу. Кто бы хотел, друзья? Я спрашиваю, я напоминаю то, о чем я проповедовал. Кто хочет, друзья, у кого есть желание? Спасибо большое. Бог написал вас, вижу ваши руки. Что, друзья, кто желает? Зала, кто желает? Поднимаем свои руки, вижу. Вижу вашу руку, вижу, вижу призываем имя Божье на тех, кто желает. Бог не переступит. Вижу ваши руки, вижу. Вижу вашу мужчина. Бог не переступит твое желание. Вижу вашу женщина. Я вас не знаю. Знает Бог каждого по имени. Мы будем молиться, призывать имя Сына Божьего. Он не потерял силу спустя 2000 лет. Я свидетель, друзья. Я живой только потому, что Он живой. Воскресший, сильный, всемогущий. Он хочет дать жизнь. Хочет дать с избытком сегодня каждому в этом зале. Хочешь ли ты Поэтому мы молимся, призываем имя Сына Божьего на все поднятые руки. Он живой, он верный. Пусть имя Его прославится. Аминь.